Я бы сказал, что очень редкий случай, когда дискуссия, вся, вокруг чего развернулась дискуссия, мне приятно наблюдать, а они, как, как правило, действия, э, сам процесс описанный, вызывает раздражение. Тут не так. Я объясню почему. Не, не имею в виду не нашу передачу, а то, что мы э, обсуждаем. Да? Что произошло? Правительство. Как всякое правительство, не бывает хорошего правительства, если оно не контролируется обществом. Такого правительства просто не бывает. Оно имеет свои шкурные взгляды, имеет ограничения в мировоззрении. То есть правительство действует в соответствии с своим пониманием. Оно совершило действия, которые раздражили общество. Общество организовалось, отреагировало, показало правительству что это опасно продолжать такую политику. Правительство пришло к компромиссу с, э, с обществом и, соответствующими социальными группами. Но это идеальная схема, которая должна. Вот проблема заключается в том, что эта схема, к сожалению, действует в очень редких случаях. Э, в принципе, надеяться на то, что правительство будет вести себя хорошо без контроля, невозможно. Оно всегда будет себя вести не так, как хочется. И поэтому такая схема должна быть задействована в любых э, в любых ситуациях. Но такая схема не задействована. Наше общество недостаточно активно. И я не уверен, что общество также активно будет защищать пенсионеров или детей или еще что-нибудь или библиотекарей. Э, поэтому наша проблема скорее не проблема правительства, а проблема общества, которая должна заставить правительство делать таким образом. Второй вопрос я хочу сказать. Я хотел бы отметить, что э, Реформы, вот когда говорят о том, что реформы, э, люди должны видеть, как реформа полезна им. Но реформы экономические ⁇ это не одноходовки. Они далеко не всегда полезны сразу они далеко не всегда э, очевидно полезны. То есть э, они должны пройти через какие-то стадии для того, чтобы стать в конечном счете и полезны. И у людей есть интересы краткосрочные и долгосрочные. Часто они противоречат друг другу. И свободы противоречат друг другу. Например, э, социальное обеспечение противоречит свободе предпринимательства в значительной мере. Если вы хотите больше социального обеспечения, то вы должны э, забирать что-то То есть все экономические действия противоречивы. Поэтому именно поэтому э, вопрос не в том, чтобы разъяснить и только разъяснить. Разъяснить это очень трудно. А именно отсюда вытекает э, проблема доверия. Только в условиях доверия можно делать такие сложные вещи. Но доверие Тут правильно говорили, надо начать с себя. Это, так сказать, ну, очевидно. И демонстративное потребление надо устранить. Это очевидно. Но, кроме всего прочего, меня, э, э, я не понимаю, когда представители правительства начинают рассказывать о том, что мы недостаточно разъяснили людям э, реформ. Но если людям эти реформы неприятны, если они антигуманитарные, э, против людей, то разъяснить невозможно. Поэтому существует понятие социального амортизатора. Реформы нельзя проводить, если вы не продумали действия, а не разъяснения, которые, по крайней мере, примирят людей с этими реформами. Долго рассказывать об этом, но именно в пенсионной реформе на ней можно хорошо проследить, как нынешнее правительство обеспечивает необходимые экономические результаты ломая людей, в то время как эти же необходимые экономические результаты можно сделать так, что люди будут готовы. Это, но и это еще не все. А вот говорилось о том, что надо разъяснить людям. В смысле переговоры с ним вести. Но такие переговоры надо вести не только в начале реформ, не только в планировании. А это перманентная обратная связь с, с изменением самой структуры реформ в зависимости от социальной ситуации. Вот тогда мы будем иметь нормальную ситуацию. Но я вас очень прошу, я не считаю, что правительство плохое, потому что оно действует неправильно. Правительство, любое правительство, если у него над ним нет контроля, действует неправильно.